Так снимаю видео, потому что на передней подвеске у меня стучало, такой грохот был, как будто колесо открученное. И никак не мог узнать, из-за чего она поменял стойки, амортизаторы, вот эти чашки поменял, втулки стабилизаторов поменял, ходовикам там тут загонял, никак не могли узнать, из-за чего она. Много формул тоже прочитал. И в конце концов сам, догадался. Оказалось, подрамник, этот болт, гайка, она была затянутая, но она все равно играла, оказывается, внутри. Со временем, заигралась. А там, когда заезжаешь к мастерам, они этот гайки проверяют, типа все затянуто, они закисшие и не затягиваются, получается. Чтобы их не сорвать, надо, горелкой согреть, открутить все 4 с 4 сторон, смазать и обратно закрутить и хорошенько затянуть, чтобы их не сломать. Эти шпильки бывают, обычно ломаются за то, что закисшие. И на всякий записал это видео, может кто-нибудь мучается, как я. Все ходовое перебрал, получается, никакой разницы не получилось. Оказалось, болты закисшие, мастера их затягивают. Получается, они как затянуты, не двигаются с места, они думают, все нормально. И все говорят, все нормально у тебя здесь. А там как будто вся ходовая, как будто ходовой нету, все шумит. Звук был похожий на как будто колесо открученное.